Здравствуйте, уважаемые телезрители, избиратели. Мы продолжаем политические дебаты, которые проходят в рамках выборов в Государственную Думу Российской Федерации. И сегодня у нас в студии представители партий, которые принимают участие в выборах. Познакомлю вас с ними. Итак, Северо-Осетинское республиканское отделение политической партии «Коммунистическая партия коммунисты России» представляет Турчинов Казбек Керимович. От регионального отделения социалистической политической партии «Справедливая Россия. Патриоты за правду» в студии Дидаров Суслан Владимирович. Политическая партия «Коммунистическая партия Российской Федерации» представлена в лице Дудати Чермена Алановича. Политическая партия «Российская объединенная демократическая партия Яблоко» прислала на дебаты Хистанова Тимура Руслановича. И от Всероссийской политической партии «Единая Россия» выступает Макиев Зураб Гаюзович. Здравствуйте. Тема у нас сегодня – бюджетная политика, доходная часть, расходная, в общем, бюджетная дисциплина. Вот весь этот комплекс вопросов мы сегодня с вами рассмотрим. Вот так сегодня сложилось, что в ваших рядах сегодня сразу два поэта. И вот такая приземленная тема будет обсуждаться в том числе и этими людьми. Но я думаю, что талантливый человек всегда из приземленного может и поэму соорудить первоклассную. Так что давайте вот в этом духе творческом и поработаем сегодня. Начинаем мы, как всегда, со вступительного слова. И я предоставляю первому Турчинову Казбеку Керимовичу для того, чтобы он, может быть, в нескольких словах рассказал о партии, которую он представляет. Пожалуйста, Казбек Керимович, ваша минута. Добрый вечер. Я представляю коммунистическую партию «Коммунисты России». Нету в этой партии почти никого, который бы прежде не находился в Коммунистической партии Российской Федерации. Они откололись только в результате, ну, может, не совсем подходящее слово, но гнусного руководства КПРФ, которое они осуществляли, и превратили, ну, в самое тяжкое беззаконие. И откололись сразу более 300 коммунистов. И создали свою партию. Партия на сегодняшний день особых успехов пока не имеет, но, во всяком случае, она котируется пятым. После «Единой России», ЛДПР, КПРФ. Так, время ваше закончилось. Спасибо. Суслан Владимирович Дидаров, пожалуйста, ваша минута. Спасибо. Добрый вечер, дорогие телезрители, уважаемые земляки. Меня зовут Суслан Дидаров, мне 27 лет, родился и вырос во Владикавказе. В этом году окончил аспирантуру Северо-Осетинского государственного университета имени Косталя Ивановича Хитагурова, исторический факультет. Имею 4 красных диплома, являюсь депутатом собрания представителей города Владикавказ 7-го созыва. Выдвинут объединенной партией. Как многие из вас, наверное, слышали, в этом году произошло объединение «Справедливой России», «Патриотов России» и партии «За правду» в один единый левый социалистический блок. Сегодняшняя тема достаточно интересная, очень многогранная. И я надеюсь, что нам с коллегами, с оппонентами удастся отразить самые болезненные и задеть именно самые болезненные точки. Всем желаю удачи. Спасибо. Дудати Чермен Аланович, ваше слово. Дорогие друзья, мои товарищи, земляки, Чермен Дудаев, представляю Коммунистическую партию Российской Федерации номер 1 в избирательном бюллетене. Депутатом не являюсь, за себя голосовать не призываю. Предлагаю проголосовать за Коммунистическую партию Российской Федерации, которая, набрав достаточное количество голосов в российском парламенте, продолжит борьбу с антинародными законодательными инициативами и продолжит внедрять пункты своей выверенной, крепкой программы, которая была выработана при поддержке крупных российских ученых и специалистов в различных отраслях экономики. Некоторые говорят, что истинные борцы за социальную справедливость сторонятся
парламентских форм борьбы. Мол, большевики шли другим путем. Я не соглашусь. Еще Ленин говорил, мы, большевики, участвовали в самых контрреволюционных парламентах, и опыт доказал, что участие это не только полезно, но даже необходимо партии революционного пролетариата. Спасибо. А потому, продолжая слова Ленина, я хочу сказать, что Государственная Дума нужна нам как трибуна, как инструмент, как рупор. Так, следующий. Тимур Русланович Хистанов, пожалуйста. Добрый вечер, меня зовут Тимур, фамилия моя Хистанов. Я сам с Ордона, Ордонского района, представляю партию «Яблоко». Пока что мы не показали себя в парламенте, в политике, но я думаю, что если избиратели нам доверят, то мы не оправдаем их недоверие. Все? Все. Так, Макеев Зураб Гайозович, пожалуйста, ваше приветствие. Уважаемая Лариса Казбековна, уважаемые телезрители. Я действующий депутат Государственной Думы Макеев Зураб Гайозович, кандидат в депутаты Государственной Думы 8-го созыва, член партии «Единая Россия», член Президиума Генерального совета партии «Единая Россия», руководитель Межрегионального координационного совета партии по Северокавказскому федеральному округу. Если вы позволите, я сокращу вот это время и лучше его использую потом. Хорошо, в основном. согласна. Спасибо. Приступаем к обсуждению главной темы. Итак, бюджет, бюджетная политика. Слово предоставляется Торчинову Казбеку Керимовичу. Давайте послушаем его. Я скептически смотрю на предстоящие выборы и имею за спиной более 80 лет жизни и более 55 лет партийного стажа. И абсолютно твердо здесь я могу заверить всех присутствующих, всех телезрителей о том, что результаты сегодня во всей России уже почти известны. А мы все еще выставляем вот и на осетинском языке, и на русском свои баннеры выставляем, все. Уже они известны. Они продиктованы свыше власть придержащей партией «Единая Россия». И мы просто сейчас вот этими методами бороться ничего не добьемся. Бюджет, вот «Единая партия» сделала то-то, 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 и там выставляют миллиарды. А где она взяла, партия, эти миллиарды? Откуда у нее эти деньги? Откуда? Не оттуда ли, что вот Челябинский, вот недавно Бондаренко выступал, что Челябинский депутат Государственной Думы, он, значит, получил годовую зарплату 8 миллиардов 500 миллионов рублей. И он там очень удобно, это доступно разделил, что это 25 тысяч ежедневно каждый челябинец мог бы получать на эти деньги. При таком положении никак нельзя. В юриспруденции имеется два вида преступления – разбой и грабеж. Понимаете, и сегодня я вот громогласно, зная, что это может для меня кончиться очень плохо, знаю, что «Единая Россия» грабит Россию. Грабит. Там разбой идет. Разбой и грабеж, они имеют абсолютное отличие, хотя на первый взгляд это вроде одно и то же. Раз мы говорим о бюджете, то разбой – это когда с оружием вместе отнимают, а грабеж – когда без оружия отнимают. Здесь уже начинают отнимать с оружием. Малейшее что? Возьмите вот этих ребят, которых вот взяли на митинге и 20 марта прошлого года и увезли, и до сих пор еще многие из нас, ну я, например, не знаю, где они. Ну, невозможно так относиться. И потом, я на этом закончу, мне этого достаточно. Скажите, пожалуйста, каким образом мы можем говорить о бюджете, если Путин, громогласно заявляя, что не будет повышения пенсионного возраста, и, ну не знаю, слова не в том месте нахожусь, что подходит. Каким же образом он на 65 лет повысил пенсионный возраст? Не это ли является грабежом людей? И теперь, смотрите, то, что я в пенсионный фонд заплатил, это мои деньги. Значит, на них распространяется наследственность. Если я сегодня умру, значит, они дяди Вани останутся. Поэтому вот эти вещи, понимаете, которые простолюдина никак не додумается, и она и не разбирается в этом, это очень трудно объяснить за свои вот
5 или 6 минут. Невозможно. Это должны быть труды, абсолютные труды. Борьба должна быть не вот с этой кафедры, которая вот нам предоставлена, не с этих 5 минут, а должна быть иная. А иную борьбу затеивать очень трудно. Как может воробей выйти на борьбу с коршуном? Никак не может выйти. Поэтому, значит, говорить о бюджете, как, откуда, где, что возьмется, это только, ну, понимаете, блеф младенца. Поэтому я считаю, что вот эти баннеры и так далее говорят, армия вне политики, а у нас на баннерах фигурирует этот Шойгу. Ну, объясните простому человеку. Я-то себе объяснить могу, но как мне объяснить своим соседям, которые интеллектуально, увы, не подготовлены? Я не подготовлен, они и половина моего не подготовлены. Поэтому как им это объяснить? Вот подходит, спрашивает меня: Казбек, ведь это вне политики, а что Шойгу у нас красуется здесь на баннере? И вот это все вот надо, пока, вот заканчиваю на этом, не жалею оставшегося времени, пока не будут правильные, честные выборы, в законе прописано наказание уголовное, никогда еще не было процесса, никогда, заметьте. А что делается? Карусели, марусели, что только не попридумывали. Берут открепительные, возят. Все это игрушки, издевательства над простым народом. Поэтому пока выборы не будут совершенно честными и порядочными, никогда в России порядка не будет. И очень-очень сожалею и очень-очень боюсь, переживаю. Я являюсь народным поэтом, у меня произведения все связаны только вот с этой борьбой, больше ни с чем. Пока не будет честных выборов, никогда мы не добьемся успеха. И у нас получится тоже с Российской Федерацией то, что получилось с СССР. И я очень этому боюсь. Сегодня наше положение такое, когда мужчина на 5-м этаже устанавливает антенну и вдруг соскользнул и летит вниз. Он успел в открытое окно крикнуть своей супруге: пока все идет хорошо. Не в таком ли вы положении, как этот устанавливающий антенну на крыше 9-этажного дома? У меня все. Спасибо. Мы слышали в прошлый раз, на прошлых дебатах ваши произведения в исполнении Мусульбеса, товарища по партии вашей. Хорошо. Слово предоставляется Дидарову Сослану Владимировичу. Пожалуйста. Спасибо. Я в первую очередь хотел бы ответить уважаемому старшему Казбеку и сказать, что и воробьи бывают разные, и коршуны бывают разные. Как сказал один мудрый человек, мы не можем запретить летать птицам над нашими головами, но мы можем запретить им сесть нам на голову и свить там гнездо. Поэтому только от нас, от каждого зависит, какими будут выборы, как они будут проходить, какое настоящее и будущее нас ждет. Поэтому, безусловно, нужно принимать участие, наоборот, не пессимистично рассуждая, говорить, что все уже решено. Если люди встанут, выйдут из своих домов, пойдут на избирательные участки, то партии власти, Центральной избирательной комиссии, руководству будет максимально тяжело, практически невозможно, очень трудно сфальсифицировать результат. Поэтому нужно идти, безусловно, и выражать свою гражданскую позицию. То, что касается непосредственно нашей сегодняшней темы, бюджет – это один из главных, если не главный документ, финансовый – это главный, но в целом один из главных документов и страны, государства, и республики, региона, и муниципалитетов. От него зависит жизнь, благосостояние каждого гражданина, каждого человека. Посмотрите элементарно, как он написан. Откройте и почитайте буквально несколько страниц. Поймете ли вы из него хотя бы что-нибудь? Абсолютно нет. Использование специальных терминов, специальных формулировок, которые понимают исключительно работники, сотрудники Министерства финансов и то работающие в профильном направлении. Если мы говорим о том, что бюджет во благо людей и для людей, и пишется для того, чтобы люди могли почувствовать себя людьми, то каждый должен иметь возможность открыть и понять, что там написано, сколько на каждого человека предусмотрено. Сколько предусмотрено в той или иной ситуации, если он заболел, к примеру, сколько заработная плата составляет и так далее. Сегодня утром был эфир на радио,
по данной тематике. И специально вчера я скачал в телефон бюджет нашей республики и просил в течение дня всех, кого встречал, посмотреть, почитать, буквально ознакомиться там пару минут. Все говорили, да, не издевайся. Но никакой издевки нет, понимаете? Люди не знают, не понимают, не могут понять, что там написано. Это один момент, мне кажется, ключевой, отражающий все остальное. Если мы пойдем еще дальше и посмотрим, проанализируем глубже, что мы увидим? Мы увидим, что наш регион является, понятно, да, там у нас дефицит бюджета, понятное дело, что у нас долги, но по сути мы банкроты. На данный момент мы должны федеральному центру 8 миллиардов 100 с лишним миллионов рублей. Понимаете? И каждый год мы должны платить там в среднем около миллиарда федеральному центру. Ну, о каком развитии тогда мы можем говорить? И здесь, в этой связи, в этом контексте у меня есть интересное предложение. Если, как мы все знаем, Российская Федерация прощает систематически многомиллиардные долги зарубежным странам, иностранным государствам, да, мы знаем, это Афганистан, это Иран, это Куба, это Монголия, это еще более 10 государств. В общей сложности, по разным оценкам, от 100 до 140 миллиардов долларов за 20 лет было прощено, списано российским государством иностранным. Но если у нас, у региона, составляет долг 8 миллиардов рублей, не долларов, то почему этот долг нам не могут списать, не могут простить? Да? И другим регионам, другим субъектам Российской Федерации точно так же. Я понимаю, что для многих это звучит фантастически, но если взять сумму всех долгов, всех субъектов, а у нас из 85 субъектов, напомню, 75 – это дотационные регионы, да, то эта сумма намного кратно меньше, чем те долги, которые мы списали иностранным государствам. А кто пробовал такое предложение внести? А кто просил, а кто обращался к правительству, к Минфину, к высшему руководству нашей страны? Никто. Но мы предпочитаем говорить, что это фантастика, что это невозможно. Ну так давайте попробуем сначала, а потом будем говорить, возможно или невозможно. Дальше, социальные разрывы. Почему за одну и ту же работу, за одну и ту же ставку, за один и тот же объем выполняемой работы учитель или врач в Москве получает 100-120 тысяч рублей, а в Осетии получает 18-20 тысяч рублей? Как такое может быть? Понятное дело, что много нюансов в этом вопросе. Понятное дело, что это зависит от собственных доходов, там, в первую очередь. Значит, нужно думать над тем, как повышать собственные доходы. Что мы делаем для того, как регион, как субъект, чтобы повышать собственные доходы? В какой части мы работаем, двигаемся? Исключительно повышение налогов. Да, благодаря нашей горячо любимой народной, в кавычках, партии власти. Да, систематическое, постоянное повышение налогов. Вот сколько я помню в сознательном возрасте себя, все время я слышу о том, что повышаются налоги. Абсолютно на все. Ну, может быть, стоит чуть-чуть с другого ракурса взглянуть на это. Может быть, наоборот, нужно дать людям вздохнуть, задышать полной грудью, снизить налоги, и тогда за счет количества людей, которые их начнут платить и выйдут из тени, за счет этого мы будем получать бюджет больше. Неужели это нелогично? Неужели так никто не думает? Почему мы постоянно повышаем? Есть знаменитое такое популярное видео на Ютубе, как Лукашенко проводит заседание Кабинета министров и говорит о том, что вы собираетесь улучшать жизнь и экономику благодаря повышению цен, но это любой дурак, извините, может. А вы тогда, правительство, для чего? А вы, чиновники, тогда зачем? Понимаете? И мы тоже должны вот в этом направлении работать, усерднее работать и на федеральном уровне, и представители нашего субъекта, федеральных органов власти. Потому что кроме повышения налогов мы практически ничего не видим. В ту же городскую думу систематически партия власти вносит какие-то законопроекты, чтобы повысить штрафы здесь, в городе Владикавказе. И тем самым они объясняют в пояснительной записке целесообразность, там есть строка. Они пишут повышение доходов. Неужели не создание предприятий, не создание каких-то льготных условий, да, не создание каких-то других преференций позволяет увеличивать доходную часть бюджета, а только повышение налогов? Ну, абсолютно непонятно. В этой области еще есть очень много болезненных моментов, проблемных точек и так далее.
И я думаю, что коллеги сейчас их тоже затронут. Но хотелось бы в первую очередь, чтобы каждый человек, находящийся на месте, да, каждый чиновник относился просто с полным пониманием того, что он делает не для себя, что он не себе в карман должен положить, а на благо общего трудиться. Потому что если мы даем клятву в роще хетага, да, а потом после этого одно за другим в правительстве возникают коррупционные дела и заводят уголовные дела на чиновников, то грош цена такой политики, правильно? Поэтому в первую очередь, где бы мы ни находились, кем бы мы ни были, на каком бы уровне мы ни работали, самое главное – это работать честно, во благо общего для людей. Вот это ключевой момент. Потому что дебаты на разные темы идут. Мы, как Казбек сказал, можем много говорить, долго говорить, но суть от этого не меняется. Если чиновники на местах, в разных сферах, в разных направлениях не понимают свою неразрывную связь с народом, не понимают, что их поставили туда служить людям, служить народу, а только своему собственному карману, чтобы больше дач построить, чтобы больше домов себе купить, чтобы больше машин, больше охраны, больше брони на машинах и так далее. Понимаете, тогда ничего не получится. И тогда мы будем в таком же бедственном положении, как и сейчас. И тогда Государственная Дума будет принимать закон о повышении пенсионного возраста, о повышении НДС, будет против родных языков голосовать и так далее и тому подобное. И ничего хорошего у нас не будет, как нет и сейчас, к сожалению. Спасибо. Понятно. Чермен Аланович Дудати, пожалуйста, вам слово. Может, тоже есть желание вступить в дискуссию? Пожалуйста. Спасибо. Товарищ Суслан Дидаров заговорил о экономической диспропорции, которая имеет место быть у нас в регионах. Я к ней вернусь позже. Начну издалека. Начну с того, почему мы, собственно, агитируем за социализм и что мы понимаем под этим словом. Социализм – это для нас не социальные гарантии, такие подачки. Это для нас не профсоюзные организации на предприятиях. Социализм – это прежде всего для нас отмена частно-капиталистической собственности на средства производства. Это освобождение труда, это обобществление собственности. И это диктатура пролетариата. И многие скажут, наверное, что это слово устарело уже, пролетариат. Если вспомнить работу Фридриха Энгельса, она называется «Принципы коммунизма», он там дает определение этому слову «пролетариат». И он говорит, что пролетариат – это тот общественный класс, который зарабатывает средства к жизни, единственное, только продавая свой труд, не получает никакой прибыли с капитала. Вот если взять это определение, то у нас подавляющее большинство сограждан и в республике, и в нашей стране только лишь зарабатывают, получают средства к жизни только лишь путем продажи собственного труда. И это не только речь о пролетариате, речь идет тут и об интеллигенции, речь идет о врачах, о учителях, о работниках культуры, об ученых, о работниках сельского хозяйства, об работниках сферы торговли, услуг, буквально обо всех. Мы их называем всех человек труда. И вот за этого человека труда, чьи права попираются, на чьем труде спекулируют, необходимо бороться. Это огромная армия людей. Я помню, в 1 классе в букваре самое первое стихотворение, которое я в школе выучил, это было стихотворение о труде. Я его запомнил на всю жизнь. Вы же говорили о творческой составляющей. Слава летчикам в полете, тем, кто в небе на работе, слава тем, кто у печей, нет работы горячей. Трактористу слава в поле, а твоя работа в школе. Труд твой тоже на виду. Слава честному труду. Слава честному труду. Почему мы называем себя и считаем себя коммунистами? Не потому, что у меня в кармане сейчас находится мой партбилет, не потому, что я плачу исправно членские взносы, хожу на демонстрации с красным флагом или томик Маркса храню на рабочем столе.
Прежде всего, мы называем себя коммунистами, потому что мы вооружены марксистско-ленинской теорией. Это наше главное оружие в борьбе с разного рода эксплуататорами. А она, эта марксистско-ленинская теория, стоит на прочном фундаменте политическом, философском, экономическом. Это английская экономическая школа, это Адам Смит, который заложил основы теории прибавочной стоимости или прибавочной ценности, как еще говорят, которую впоследствии развил Маркс. Это Давид Рикардо, это французский социал-утопизм, Сен-Симон и Фурье с его знаменитым фаланстером. Это, наконец, немецкая классическая философская школа, это Фейербах и Гегель. Поэт как-то сказал: мы диалектику учили не по Гегелю, а потому не знаем мы ее. Но теория, в общем-то, она без практики ничто. И, конечно, мы предлагаем на этих выборах, как и на предыдущих выборах, свою программу по выводу России из этого сложившегося кризиса. Я сейчас подойду, конечно, к бюджету, потому что ситуация в стране, она напрямую связана с бюджетом государства. Конечно, первыми пунктами нашей программы является развитие промышленности и сельского хозяйства. Это ключевые отрасли экономики, и без них развитие страны просто невозможно. Промышленность. Примерно к 80-му году на территории Северной Осетии функционировало 143 предприятия крупных, и все их названия, все их имена помнят. Победит, Гран, Рубин, Топаз, ОЗТ и так далее. Далеко не все из этих предприятий были вредны для экологии. Есть электронная промышленность, есть пищевая промышленность. В Моздоке был прекрасный молзавод, который продали за бесценок в частные руки. В общем-то, все эти предприятия сдали под торговые площади, под склады и так далее. И у нас не осталось промышленности. А между тем, в советское время вот этот промышленный сектор нашей республики экспортировал товары, оборудование в 38 стран мира. В промышленном секторе республики работало 75 тысяч человек, из них около 23-24 тысяч работали в военно-промышленном комплексе нашего государства. Сельское хозяйство тоже больная тема, нуждается в пересмотре эта тема. Но если сказать, что с 1975 по 1985 год, примерно за 10 лет, в СССР было построено около, нет, это точная цифра, 93 животноводческих серьезных комплекса, что поголовье только крупного рогатого скота приблизило к 120 тысячам голов, то это серьезная цифра для того, что мы, допустим, имеем сейчас. И нам, конечно, надо возрождать коллективную крупную собственность. Это колхозы, это совхозы, потому что со всем уважением к фермерам, к которым я себя тоже причисляю отчасти, фермерское хозяйство не в состоянии прокормить такую большую страну, как наша, поэтому на прилавках мы встречаем импортные товары, импортные продукты очень часто. Что делать в сельском хозяйстве? Надо обратиться к опыту тех хозяйств, которые не разрушились, их в России довольно-таки много и процветают сейчас. Есть такое хозяйство, всем известное, наверное, ввиду последних событий, это совхоз имени Ленина в Подмосковье. И человек, который превратил этот совхоз в сказочный город, Павел Николаевич Грудинин, которого почему-то ЦИК снял с выборов в Государственную Думу, он шел в нашем списке. Это в Ставрополье колхоз Терновский, колхоз «Миллионер», его руководитель Иван Андреевич Богачев, преуспевающее хозяйство. Это в Мариэл, значит, совхоз Звениговский называется, Иван Казанков. И таких предприятий много очень. Надо вооружиться вот этим опытом. Но, продолжая нашу программу, я не буду углубляться в каждый пункт и раскрывать его. Если кому-то интересно, можно почитать это на сайте, мы можем дать материалы. Но, конечно, мы выступаем за бесплатное, качественное здравоохранение, за бесплатную, качественную медицину,
образование бесплатное, качественное, за развитие спорта, за развитие культуры и прежде всего национальной. Национальная культура проявляется не только в постановках, не только на сцене, в нашей прекрасной музыке, в танцах, в песнях наших. Она прежде всего начинается за пределами сцены, в быту, в поступках, в нашем поведенческом стандарте. Все, да? Понятно, да. Не Вот договорил. посмотрите, все представители партии, о чем бы ни говорили, красной нитью проходит повышение качества жизни. Качество жизни напрямую связано с бюджетом. Я вот смотрю теперь в вашу сторону, Тимур Русланович Хистанов, вы представитель «Яблока». Редко появляетесь на нашем горизонте. Хотелось, чтобы и вы свою лепту внесли. Что думает об этом партия? Спасибо вам за предоставленное слово. Во-первых. Во-вторых, за приглашение в первую очередь тоже. Безусловно, бюджетная политика любого государства является одним из главных инструментов влияния благосостояния граждан. Предыдущими докладчиками было много сказано об этой проблеме. И я считаю, что мы считаем это, что доходы граждан на протяжении 8 лет, они уменьшаются. И даже вот сейчас единица измерения у нас получается в борщевом наборе. Борщевой набор, как это понять? Во-первых, бюджет составляется с чего? Из государственных, либо гражданских, НДФЛ или продажи газа, нефти. Вроде бы в бюджете денег много, очень много. Но у нас катастрофически не хватает денег. И у нас происходит из-за этого оптимизация медицины или каких-то других сфер деятельности, жизнедеятельности людей. В первую очередь, мы считаем так, что у нас нет в государстве производства. Развалены все заводы. Я просто расскажу по одному району Ардонскому, потому что я там живу, и я помню, сколько заводов было только в Ардонском районе. И рабочие места были. Один консервный завод, Ардонский консервный завод, он, если не пол России, СССР снабжал, то 1/4 часть точно обеспечивал. У нас были колхозы, совхозы. Никто ни в чем не нуждался. Все были при работе, все были при деньгах, все были довольны. Были социальные какая-то помощь. Человек мог поехать со своей семьей на курорт или в санаторий, на море. И надо партии «Яблоко» выступать за новую бюджетную политику. А именно справедливое распределение доходов бюджета. Чтобы федеральное правительство и регионы, и муниципальное образование имели равные доходы от налогов, то есть по 33% от консолидированного дохода, чтобы исправить сильный перекос в пользу федерального бюджета перед региональными и региональными перед муниципальными. А у нас федеральный бюджет забирает практически 70%. А партия «Яблоко» предлагает оставлять 70% налога на доходы физических лиц, предусмотренных налоговым кодексом в муниципальных образованиях. То есть, чтобы муниципальное образование этими финансами могли помочь, допустим, предпринимателям, которые только начали свою предпринимательскую деятельность. Ведь на данный момент предприниматели дают и рабочие места. Но как только открывается малый бизнес, его сразу начинают душить налогами. И партия «Яблоко» предлагает хотя бы 5 лет освободить новые предприятия малого бизнеса от налогов. Когда они встанут на ноги, тогда они будут платить эти налоги и не будут искать каких-то возможностей, чтобы уклониться от уплаты налогов или что-то в этом роде.
мы предлагаем еще создавать новые рабочие места в тяжелой промышленности, развивать промышленность, в общем, по России. Не только оборону, но и колхозы, совхозы, также предприятия по производству тех же самых автомобилей. На протяжении многих лет у нас эти автомобили как были в одном виде, так они и выходят. А цены на них ставятся колоссальные. Так что у меня, можно сказать, все. Понятно. Пока. Зураб Гаюзович Макиев, пожалуйста, ваше слово. Уважаемая Лариса Казбековна, я все-таки верну всех к теме сегодняшнего разговора, к бюджету. Не оставлю ни одну реплику, которая сегодня прозвучала, но если можно, это я в заключительном слове. А сейчас я вам расскажу о том, что было сделано, что планируется сделать. И я думаю, что наши товарищи, услышав это, поймут, что те инициативы, которые они хотят когда-нибудь выдвинуть, они уже решены на сегодняшний день. И позвольте тогда я на них остановлюсь. Говоря о бюджетной политике, хочу в первую очередь остановиться на вопросе распределения финансов между регионами. Мы как раз затрагивали эту тему. Наш президент говорит, что страна развивается только тогда, когда развиваются регионы. Без успешных регионов не может быть сильной страны. Поэтому одной из важнейших задач партии мы считаем создание условий, при которых российские регионы смогут развиваться самостоятельно. Этому вопросу посвящена часть нашей программы. Если можно, я коротко остановлюсь. Формировать бюджет так, чтобы в нем учитывались местные инициативы. Сами жители всегда лучше других знают, какие проблемы их города и села нужно решить в первую очередь. Для этого уже принят закон о народном бюджетировании. Теперь в регионах до 5% бюджета будет распределяться жителями именно туда, куда они считают необходимым. Пошагово прописан в законе и сам механизм как распределения этих средств. Законодательно выровнять систему распределения денег между центром и регионами так, чтобы люди независимо от того, в каком регионе они проживают, гарантированно получали одинаково высококачественное образование и медицинскую помощь, а регионы получили больше возможностей увеличить свои доходы. Работа и в этом направлении уже проводится, поэтапно пересматривается система распределения средств между бюджетами разных уровней. Говоря о доходах региона, отдельно надо остановиться на проблеме закредитованности субъектов. Это то, о чем говорил коллега. Мы в прошедшем созыве приняли несколько очень важных решений, чтобы избавить регионы от кредитной кабалы. Расскажу, как формировалась связь между центром и регионами. Раньше в бюджет республики, в данном случае применительно к нашему субъекту, получал трансферты из федерального центра в середине года или, куда хуже, в конце года. Поэтому регионы, когда понимали, какую сумму им надо ожидать от федерации, они бежали и брали кредиты, к сожалению, коммерческие, под высокий процент. И это ложилось дополнительной нагрузкой, то, о чем мы говорили, на бюджет региона, и накапливались они из года в год. Если учесть, что в России, я вот как раз точную цифру сейчас приведу, 13 регионов-доноров, а остальные реципиенты, то становится понятно, насколько масштабна эта проблема. Наша партия в очень непростой борьбе с Министерством финансов, с правительством Российской Федерации отстояла этот принципиальный для нас вопрос и добилась того, что теперь все деньги поступают в субъекты к 1 января. И этот вопрос уже решен, а не в конце года, как это было раньше. Еще одна важная норма, которую приняла наша партия, это то, что мы начали уже замещать. Это уже принятое решение, и за ним не надо никуда идти. Мы начали замещать коммерческие кредиты государственными. Хочу просто, чтобы все услышали. Коммерческие кредиты брались под 8%. Сейчас же они будут замещаться государственными под 0,1%. Уже в этом году на эту программу выделено около 300 миллиардов рублей. И данная программа рассчитана до 2029 года, и до 2009 года этот вопрос будет снят. Также существовала очень интересная такая проблема называемых активных заемщиков. Власти некоторых регионов, желая получить политические дивиденды, брали излишние кредиты, которые они не могли потянуть. И мы приняли уже норму,
которая ввела ограничение в виде 25%. То есть на сегодняшний день, если какой-нибудь регион берет свыше 25%, то к нему выезжает проверка и смотрит за расходованием бюджета. Обсуждая бюджетную политику, не могу не сказать и о работе над бюджетом в начале пандемии коронавирусной инфекции. И сейчас тоже конкретные цифры. В условиях разгорающейся пандемии мы оперативно принимали поправки в бюджет стоимостью в сотни миллиардов рублей, которые буквально в течение нескольких дней адресно доводились до людей. Поддержка только малого бизнеса в бюджете прошлого года составила 2 триллиона рублей. 10% бюджета ушло на поддержку малого бизнеса. И это и прямые финансовая поддержка, и программа беспроцентных зарплатных кредитов, и многое другое. Еще 2 триллиона рублей мы выделили на прямую поддержку граждан. Серьезно снизили, это тоже мы сейчас говорили про налоги, серьезно снизили налоговое бремя на малый бизнес. В первую очередь уменьшили страховые взносы, а это самый ощутимый налог для малого бизнеса. Чтобы работа на удаленке не стала для недобросовестных работодателей поводом уволить или недоплатить сотрудникам, в трудовые уголовные кодексы мы внесли изменения, которые запрещают, соответственно, увольнять сотрудников. Конечно, этих мер недостаточно. Мы столкнулись с мировой проблемой, с мировым кризисом. Но отметить необходимо, что мы смогли смягчить этот удар. Мы, я имею в виду нашу страну и руководство нашей страны. Хочу сказать несколько слов и об источниках пополнения бюджета, а для этого я вас коротко верну в историю. Раньше наш бюджет формировался в основном из нефтегазовых поступлений. И нашу страну называли, что мы сидим на нефтегазовой игле. В процентном соотношении, чтобы было понятно, как это выглядело, все нефтедоллары, как их называли, и нефтегазовые доходы формировали бюджет 70%. А 30% это остальные поступления. Соответственно, цена на нефть и курс доллара для нас являлась определяющей. И каждый день мы должны были, просыпаясь, смотреть, куда пошел курс доллара или как поднялась цена. И это, естественно, сказывалось на стабильности в нашей стране. Вместе с правительством партия «Единая Россия» провела очень серьезную работу. И на сегодняшний день принципиально другая картина. И тут тоже я хочу, чтобы вы обратили на цифры. Сегодня нефтегазовые доходы – это 30%. Было 70%, стало 30%. А 70% – это как раз вот остальные поступления. Также постепенно уменьшается не нефтегазовый дефицит бюджета. Кто не понимает, объясню подробнее. Для ясности, разница между расходами бюджета и его доходами за минусом нефтегазовых. Раньше это было 12%, потом 8%, а с 2019 года 6% от ВВП нашей страны. Наша задача в будущем состоит в том, чтобы экономика росла, и мы уходили от зависимости от одной отрасли. Возвращаясь от истории к сегодняшнему дню, хочу сказать несколько слов о том, как эта работа выглядит сегодня. Бюджет – это не закон о цифрах. Бюджет – это в первую очередь люди. За этими цифрами каждая школа, больница, социальный объект, который мы построили за этот период, тысячи инфраструктурных объектов, которые реализуются прямо сейчас. Наши оппоненты «Единую Россию» называют авторами бюджета. Я объясню почему. В ходе обсуждения бюджета в Госдуме мы его очень подробно, детально рассматриваем в комитетах, а потом во фракции. И баталии бывают, поверьте мне, очень жаркими. И мы их не выносим просто на эфир для того, чтобы на этом тоже никто не сыграл. А дальше из каждой принятой цифры уже появляется социальный объект. Я уже говорил, это школа, больница, детский сад, оздоровительные комплексы, скверы, дома культуры, парки и дороги. И мы их с вами сегодня видим. Мы понимаем, что это не какие-то воздушные замки, а это реальные объекты, которые видят во всей нашей стране и у нас на территории нашей республики. Результат этой работы, я уже сказал, что виден для нас, для всех. Наши оппоненты также нас критикуют, что мы неэффективно расходуем фонд национального благосостояния. И деньги нужно направить то в одну сферу, то в другую сферу, забывая сказать о том, что за каждым этим решением, не подкрепленным рублем, идет высокий рост инфляции.
Я смотрю, время закончилось. Если можно, я тогда вот этот блок потом продолжу и отвечу на те вопросы. Да. Будет. Хорошо, спасибо. Так, приступаем к заключительному слову. Пожалуйста, Турчинов Казбек Керимович, у вас 4 минуты 50 секунд есть в запасе, плюс еще 1 минута. Пожалуйста, разворачивайтесь в марше, как говорил поэт. Я воспользуюсь этим временем и скажу одно. Вот сейчас вот я выслушал своих вот оппонентов, если можно их так назвать, и просто диву даюсь. Ну, зачем нужно, что говорил там Сократ или еще какой-то философ здесь, вот сейчас вот зачем это нужно? Да будьте вы не 4 дипломами с отличием, а будьте вы 7 пядей во лбу. Я вам сегодня заявляю, что депутатом вы не станете, невзирая на свои баннеры многочисленные. Быстрее, как я сказал уже одному и второму говорю, воды Терека пойдут вспять к Казбеку, нежели Дидаров станет депутатом. Надо иметь не 4 красных диплома, а надо иметь что-то другое. Здесь нас вот стоит 4-5 человек. Из 5 депутатом станет только тот, который слева от меня с краю стоит. Только он станет. Это любому понятно. Кстати, могу не влезть, сказать, что, пожалуй, он и соответствует единственный в депутаты. И соответствует, вот, судя его выступления и так далее. Прошлое мне немало известно все. Но тем не менее, в Госдуму никто не поступит из всех присутствующих, как я уже сказал, за исключением. И вот выступают они, и мне кажется, знаете, вот особенно Дидаров мне напоминает поговорку такую. «Однажды воробей, набравшись пылу, задумал отлупить кобылу». Понимаете, это же невозможно. Ну нельзя брать на себя то, что никогда не достанешь. Я знаю, поправить положение России можно только в единственном случае. Необходим вождь. Патриот через тире. Вождь-патриот. Не просто вождь. Ибо я слепо верил Зюганову. А это оказался обыкновенный стяжатель и олигарх. Понимаете? Еще и мошенник. Это он разрубил кабель, когда уже его Тихоновым заменили и как-то повернул все вспять, пошел. Это он же выигрыш наш. В поте лица мы работали днем и ночью, и выиграл он. И он сразу ушел в сторону. И еще были такие люди, которые от партии коммунистов, я 44 года был в КПРФ, от партии коммунистов, а потом, когда стал депутатом, он поменял все. Возьмите кемеровского губернатора, он наплевал на партию и свою жизнь построил так, как это ему хотелось. Возьмите губернатора Краснодарского и так далее. И здесь будет аналогия. Никогда в России не установится порядок до тех пор, пока мы не будем смотреть в рот нашим управляющим из-за рубежа, пока у нас не будет вождь типа Иосифа Виссарионовича Сталина, который будет патриотом и совершенно не задумываться о том, имеется у него лишняя пара носков или нет. А когда они будут вот такие стяжатели, как Медведев, надо же было случиться в России вот такой казус, что Медведев стал нашим президентом. Это же парадокс, это же просто анекдот, самый настоящий анекдот, под влиянием которого мы находились целых 4 года. И я еще должен вам сказать, что те богатства, которые они набрали, они же вот, на лицо их говорят, такие как саратовский депутат, Бондаренко. Они же говорят, что так что ж прокурор молчит, возбуждаю уголовное дело, не возбуждаются же, никакие уголовные дела не возбуждаются. Где это видно, чтобы рабочий за 15 тысяч платил 13% подоходный налог? А у нас Захарченко и же с ним вот этот поп или кто он там, это, какие богатства имеет. Алексей, и мы ему кланяемся, все. И не случайно, я тоже напомню, тоже из литературы, не случайно еще Некрасов говорил, люди холопского звания, сущие псы иногда. Чем тяжелее наказание, тем им милее господа. Вот это у нас в крови рабское должно искореняться, и для этого нам нужен вождь-патриот. Спасибо, Казбек думающий Керимович. О народе только. Спасибо. Сослан Владимирович Дидаров, пожалуйста.
А сколько времени у меня? 1 минута у вас. 1 минута. Тогда хотел бы сказать, обратиться к жителям нашей республики, чтобы они не оставались равнодушными 19 сентября, не давали, точнее, возможность сфальсифицировать и украсть их голоса, не давали возможность вместо них поставить галочку напротив партий власти и пользовались своими гражданскими правами, исполняли свой гражданский долг, приходили на избирательный участок и голосовали за тех кандидатов, за те партии, которые они считают, что будут бороться за их права, за справедливость, за честность. Вот это мой наказ, и несмотря на то, что наши старшие, к сожалению, пессимисты, я все-таки полон оптимизма и говорю, что невозможное возможно, и будущее зависит только от нас и от нашей воли. Вперед, Ражма! Спасибо, спасибо. Чермен Аланович, пожалуйста. Крайне мало времени. Я все-таки хочу продолжить и сказать о том, что вот для реализации пунктов нашей программы необходимы, конечно, деньги, это бюджет. Его надо примерно по нашим подсчетам сделать, чтобы он был больше примерно 30-33 триллионов рублей. Для этого надо реализовать всего 3 пункта. Национализировать, я очень быстро буду говорить, национализировать ключевые отрасли экономики. Это первое. Второе, это значит ввести прогрессивную шкалу подоходного налога, чтобы бедные и богатые не платили один и тот же процент подоходного налога. И третье, это ввести госмонополию на алкоголь. Это сделать очень несложно на законодательном уровне и так далее. И в конце я хочу сказать, тут звучала уже эта тема. Те, кто станут депутатами, я хотел бы попросить, чтобы эти люди посодействовали, чтобы ребят Вадима Чельдиева и тех ребят, которые 20 апреля были, значит, посажены под стражу и по сей день там находятся, способствовали, чтобы их выпустили на свободу. Да. Спасибо. Тимур Русланович Хистанов, вот у вас по времени 4 минуты, еще 50 секунд, плюс 1 минута. Вы самый богатый сегодня в финале. В первую очередь я хочу сказать одно. Пусть здесь много будет дебатов, разговоров, предложений, как менять, что поменять. Но в первую очередь я хочу сказать нашим избирателям одно. Не только всей Северной Осетии, не только Северной Осетии, всей России, чтобы каждый подумал своей головой и сделал выбор. За кого он считает, как он считает. И пусть своим выбором он достигнет одного улучшения своей жизни. И не только своей, но и жизни нашего государства. И пусть каждый об этом подумает и придет на выборы 19 сентября и сделает свой выбор. Все? Все. Претензий нет, что вы не использовали свое Вообще время? Хорошо, Зураб Гайозович, пожалуйста, ваше заключительное обращение. У вас полминуты с начала осталось, и минута ваша. Так вот, я тогда верну вас, почему мы себя считаем авторами бюджета. Значит, я рассказал уже, что за каждой бюджетной строчкой стоит школа, сквер, дома культуры. И только по голосами партии «Единая Россия» принимается бюджет, никем больше. В парламенте 4 парламентских фракций. Но только голосует за бюджет «Единая Россия». В связи с этим еще раз хочу подчеркнуть, что мы партия, которая берет на себя ответственность даже тогда, когда это не очень популярные решения. Для партии власти, как нас называют, задача сохранить все социальные обязательства, которые мы взяли перед нашими гражданами. Если бы не эта выверенная бюджетная политика, прошу отметить, и созданная нами подушка безопасности в виде ФНБ, которая на сегодняшний день составляет 12% от ВВП страны, то мы бы не сохранили ту стабильность, над которой так усердно все эти годы работал Владимир Владимирович Путин. А теперь, если можно, я вот хочу Казбеку Керимовичу сказать большое спасибо за то, что вы так высоко меня оценили. Очень надеюсь, что вы придете 19 числа и проголосуете. Я вам буду очень признателен. Приходите на выборы и голосуйте за тех кандидатов, кого считаете более достойным. Спасибо. 30 секунд можно? 10 секунд всего. 10. Да, 10 секунд. Вот за счет Знаете, Хистанова. я в детстве очень много слышал при всем том, что юнкера, потом, значит, троцкисты и так далее, нарицательные такие вот прослойки тогдашнего общества. Заверяю вас, со временем «Единая Россия»
будет нести на себе это клеймо, потому что все то, что сделали народу плохое, никогда не забудется. Хорошо, с вами все понятно. А вот сейчас перед это вами некорректно, выступили, на самом минуточку, деле, просто. перед Мы же на вами личности выступили не переходили, представители на партии. партий. Представители партий от души, от сердца, как могли. Вот высказали позиции своей партии, они свое слово сказали, как могли, опять же повторяю, что подсказывала им душа и сердце. А теперь слово за вами, уважаемые избиратели. Всего вам доброго, до свидания. Скоро встретимся. Мы будем продолжать дебаты. До свидания. Спасибо.